Балістика, БПЛА, крилаті ракети летіли на Київ сьогодні. Попереднього Росія застосувала орієнтовно 400 дронів і 12 ракет. Тривога в Київській області тривала 10 годин поспіль. А протягом дня Росія також безпілотниками тероризує і захід України. Про це будемо говорити з Олександром Лиходідом, пілотом випробувачем першого класу, полковником повітряних сил збройних сил України. Пане Олександре, слава Україні! Так, пане Олександре, десь я вас не чула. Ви мене чуєте все гаразд, так? Є звук. Так, я вас чую. Так. Пане Олександре, ну давайте напевно почнемо з атаки на українську столицю. Про, проаналізуйте, в чому така її особливість, наскільки складно для наших оборонців неба було відбивати цей повітряний терор. Ну я з вашого дозволу буду промілятися: балакати ну, доповідати на українськ на мові. С каждым днем вы, мы сами все ощущаем по всей Украине, что натиск вот этих воздушных атак, количество их, интенсивность увеличивается. Это было все прогнозируемо. Россияне от нас не отстанут. Линия фронта, вы видите, замерла уже на три года, там движения никакого нет. Вот. Поэтому террор, в надежде, что украинский народ дрогнет и начнет давить свое правительство на то, чтобы соглашались на любые российские условия, вот он продолжается. Это тупая, конечно, тупое средневековье. Россия ничего не может сделать, и вот она кошмарит нас вот этими бестолковыми шахедами. Ну, ракеты сами, вы понимаете, они у них потихоньку и все меньше и меньше. Они же с НАТО хотели воевать. Они сейчас об Украину сточат все, что у них там есть. И единственное, что, в чем у них преимущество, это они на уровне государственной программы начали производство вот этой, вот этой техники смакухи. Она простая, дешевая, но, как видите, довольно-таки эффективная вот в этом плане. Теперь по поводу, по поводу отражения этих атак, с, каждым, с каждой атакой, с каждым днем, с каждой неделей мы в этом деле продвигаемся. И, в общем-то, будем считать так. В мировой практике система, любая система работает успешно, если она выполняет 80% из 100 того, что ей запланировано. Вот если мы из 180% шахедов или воздушных целей будем уничтожать, это будет считаться, что мы, в общем-то, достигли мировых уровней вот в этом отношении. По различным причинам у нас не всегда это получается, и мы здесь виноваты, и помощники наши, с запада, которые, в общем-то, хотят от нас подкупиться нашей кровью, деньгами. Ну и вот этот бордель, который устроил администрация в Соединенных Штатах, это тоже сказывается, конечно, очень здорово на нашей способности вот в этом плане. Но я думаю, что мы потихоньку, потихоньку, у нас очень креативные ребята, поверьте мне, и мы сейчас в плане борьбы с беспилотниками и сами Боевая эффективность беспилотника у нас на мировом уровне. Почему? Потому что у нас идет война, и от конструкторского бюро до линии фронта у нас самая короткая дорога. Поэтому все это дело улучшается, все оно модернизируется, и все, что нужно фронту, мы это делаем. Ну, естественно, с помощью наших западных поставщиков которые которым это выгодно, и они понимают, что если рухнет Украина, то им конец. Поэтому они нам будет помогать, и я думаю, все будет так. А пока, пока, вы видите, ситуацию, нам ну, не можем мы ничего сделать. И любая страна еще бы хуже была. Еще, потому что три года войны мы уже, ну как, любому плохому тоже привыкаешь, приспосабливаешься. Тут у нас от, надіжда і працювати, і роботи і робота. Поясніть пане Олександре, наскільки складно працювати у поєднанні, коли у відбитті ворожої атаки одночасно працюють літаки, зенітки, ракети ППО. Ще й зараз додалися дрони перехоплювачі. Як взагалі налагодити взаємозв'язок між усіма? щоб потім знаєте, не вийшло не дай Боже самі себе? Ну, це слажні, задача организации вот системы ПВО, когда идет от э, отражение вот такой массированной атаки. Пока у нас и я думаю любая страна, если бы ей сейчас вот это все дело устроить, было бы гораздо хуже, чем у нас. Дело в том, что это разные скорости, разные высоты, разные направления, разные цели, которые обнаружить можно не всегда. Радиолокационные станции, самолеты там какие-то ракеты. Ну, короче, это целый комплекс работы, который нужен единый центр противовоздушной обороны, обороны сектора. Военные это все прекрасно знают. И к этому все идет, это все идет автоматизировано. Нужно убирать систему управления человеческий фактор, то есть людей все должно быть в автоматах. Сейчас искусственный интеллект начинается как-то к этой работе подключаться. Это очень сложно. И вы видели, мы потеряли Потеряли два экипажа, скажем так. А, ну и шестнадцатый, там несколько другие причины, но э, причина в том, что истребители занимаются не собственной задачей, это работа с пушкой по шахете. это не его задача, это задача ПЗРК, потом стрелкового, это 13 групп, передвижных этих мобильных групп ну и сейчас уже мысли подключать туда малую авиацию это такие прогулочные спортивные самолеты это еще будет больше бардака там короче это это очень сложная задача очень сложная задача и если нам и удастся решить то Израиль будет в общем-то вот это его купол который они мудрые ребята там изобрели будет не хуже. И мы к этому придем, вы понимаете, придем, потому что у нас нет времени, нас каждый день обстреливают, и каждый день рождаются новые мысли, новые э, технологии. И мы это потихоньку все это решим. Вы же видите, что сколько да сколько Мы мусим Да, нам надо выживать. Выживать от лопаты и до Петри, то все может сбить <pane>, самолет или Шахеда или тоже же Герань, или Герберу. Все, все должно быть направлено на то, чтобы защитить народ Украины. Линия фронта — это одно. А задача Путина — это вот здесь вот нам бардак устроить. Вот здесь в мозгах. Поэтому это главная задача — защитить население Украины. Тут ще треба відзначити, що коли Росія застосовує оці безпілотники, значна частина з них получається обманками, тобто ті, які не несуть бойової загрози. Але нам треба їх знешкоджувати, бо ми не знаємо, що має на собі вибухову дію, а що не має. В цьому контексті, пане Олександре, наскільки Росія перенавантажує нашу протиповітряну оборону, тому що, знаєте, так: дрони, ракети, а потім все разом і дрони, і ракети. Вот так. Все, все направлено на одно. Это распорошить нашу систему ПО. Даже если не запустят тысячу обманок, вы же понимаете, мы будем с ними бороться. И мы будем тратить то, что нам с таким трудом удается, извините, не выцегонить в этого Запада. Эти ракеты «Патриот» там и прочие системы противоракетной, против, ну, э, системы ПВО. Поэтому Россия, они, они очень грамотно действуют. Они запускают дешевые там вот эти э, обманки, и среди них идут боевые шахеды. Но они уже и на обманке начали там по 5-10 килограмм вешать, потому что ну, там двигатели слабенькие. Она, она только что лететь и обозначать, что она цель. А какая цель? Мы не можем определить. Вот на данном этапе это идет они одинакового размера, одинаковой скорости, высоты. Что-то движется, меняется, меняется маршрут, и мы не можем определить, где боевая, боевая цель, а где обман. Но задачи россиян, они все в наше внимание, вы понимаете? Поэтому их и будет скоро и тысячу, и там будет 300 обманок, 700, допустим, боевых. Или наоборот, и нам, вы же видели, вся карта Украины, вот когда идет проводка, она вся в красных линиях движения. Поэтому это очень сложно. Очень сложно определить, это практически сейчас невозможно, это боевая или это обманка. Поэтому уничтожаем всех. Вот. Ну, есть системы какие-то, наши ребята, которые этим занимаются, вырабатывают какие-то систематику от этих полетов допустим боевых машин боевых э, беспилотников с обманками вот там есть тонкости которые они знают вот поэтому это очень сложно конечно Тут ще так. треба розуміти, що ці російські безпілотники раніше літали на низьких висотах. Зараз під час цих атак, які відбувалися на захід України, також фіксували, що були там низька висота, 50 метрів, ну, що можна було збивати зі землі. Але зазвичай вони тепер летять на висоті 3500 400 метрів. Чим на цій висоті можна їх збивати, окрім на дорогих петріотів, і F-16, як ви сказали, якщо ну. что это не их задание сбивать шахеды? Чем тогда бороться с этим беспилотным? Ну, ну то, что выше стрелкового оружия, это там полтора-два километра, все очень дорогое. Все ракеты, которые позеркаете, ну, да, там же системы, вы понимаете, там системы. Принцип перехвата любой воздушной цели, это первое, это обнаружение. Обнаружить самолет, это очень просто. Ракету, которая идет там на средних, даже на малых высотах, ну, там сложности свои проще. Это релакционные станции, разные частоты, разные длины там излучения, силы излучения. А обнаружить, это первое, обнаружить, захватить цель, то есть поставить на ней крестик, сопроводить ее и дать цели указания тем наземным средством ПВУ, которые будут под ней работать. Вот четыре задачи. Обнаружение, захват, сопровождение и целеуказание. По шахедам, по всем герберам, по вот этой всей, <клышь> по всему эту рукоделию, в общем-то, обнаружить их очень тяжело. Есть еще, можно по, по тепловому лучу тепловизоры, но там ограниченная дальность вот, звуковое, ну, короче, это все такое элементарное, которое, оно неточное. И возможности, и... я видел это, слышал это все дело, а да, они идут на высоте 4-4-200, стрелки их не достают, зенитная, вот это вот, зенит на наши установки, а ракеты, во-первых, их мало, они распределены, ну, города большие, там, понятно, где там сплошная зона поражения. Потому это очень тяжело. И россияне они это понимают, они отсекли малые высоты, где работать стрелков выше, они понимают, что, во-первых, обнаружить тяжело, а во-вторых, прицеливание, целеуказание и поражение, ну, это, это очень неблагодарная такая работа. Ну, мы стараемся применять F16, это очень дорого и опасно, скажем так, сейчас собирается применять эту легкую авиацию. Там тоже свои особенности, потому что если идет боевой шахет и в него попадает вот это стрелковое оружие, там же так будет с этих самолетиков маленьких поражать, А у него там самоликвидация, и там кумулятивный какой-то, не кумулятивный, а какой-то начинка, она при взрыве вот этого шахеда, вот эти все поражающие элементы разлетаются в радиусе 300-400-500 метров. И она поражает вот этот самолет, который за ним гоняется. Ну, а там особенностей. Это все надо в испытаниях проводить, методики новые делать. Ну, Но это война, и оно все. Любой секрет больше двух-трех недель не держится на войне. Они что-то придумали Три недели мы это знаем, делаем что-то против этого. Точно так же они. Вот это у них методика, да. Сейчас они летают на больших высотах, потом подходят к цели, пикируют там, углом 80-90 градусов, там уже с ними практически ничего не сделаешь. Поэтому, ну что, ну. Пане Олександре, ви сказали, ну, ви сказали, і це очевидно, що збивати безпілотники F-16 16 це ну, дорого, так? але ви сказали, що це ще й небезпечно. А в чому небезпека для f 16 при збитті шахи? Ну, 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 в основному це робота ночі, його вже бачити візуально. В РЛС його ну, практично невозможно обнаружити. Во-вторых, разница скоростей. Шахед идет беспилотный на скорости там, до 200 км. А 200 км — это посадочная скорость уже или f 16. То есть разница скоростей, время принятия обнаружения, принятия решения, применения оружия у летчика очень мало. Ракета, если там есть ближний дальность, да, где там 8 выпустил, попали, не попали. Дальше идет пушка. А пушка — это 500, 400, 300 метров. И когда он действительно попадает в этот шахет, там же дули секунды, он разлетается, и летчик не всегда успевает от этого дела увернуть. Вот и получается, что он попадает в осколки. Это старая байка еще с 60-х годов попадание вот в осколки мишени там или цели, которая поражена. И там уже пошло и фонарь, и летчик сознания потерять, может, и в двигатель попасть, и конструкция самолета может быть нарушена. Это же система управления, гидравлика, электричество. И, короче, самолет в таком состоянии, что он не всегда может вернуться на базу. И не всегда летчик даже может катапультироваться. Потому что там есть какие-то изменения в конструкции где-то все эти дела, то кресло может и не у нас было недавно, к сожалению. По сути, это ну, стало это... Причиной, десь, напевно, того, что... Очевидно, останавливается... мы... Причину... Причину мы не узнаем, это не наше дело. Мы никак не можем повлиять на дальнейшее применение авиации. Там мужики сидят грамотно, они понимают, что делают, и понимают все и опасности. Вот. Ну, человеческий фактор. Это кураж, это одну сбил, вторую, третью. Вот она еще осталась там. Сто снаряда, вот она перед носом. И вот так, ну, такой конец. Белючка, я понимаю, и не осуждаю. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що зараз розвив Росія на превеликий жаль, але мусимо констатувати цей факт: розвиває безпілотники, залучає штучний інтелект. Вони вже стають доволі такими непередбачуваними в повітрі, Якщо, звісно, я вірно розумію те, що з ними відбувається. Наскільки патріоти будуть ефективні в їхньому збитті? Знову ж таки, ми прекрасно що ну, це вартісно. Давайте тут. тут еще надо разобраться в этом штучном интеллекте, потому что, ну, шахеду вернуться от Петрит это практически невозможно. Точно так же, как и от пули. Они, у, них есть, у них есть методика. Если идет беспилотник-перехватчик, у них уже есть маневры, которые все это дело решают, уходят от перехвата. Искусственный интеллект это только сейчас одни разговоры, а вот его применение, вот эта самосуть задумки использования искусственного интеллекта, она еще только развивается. Есть какие-то элементы уже там 2, 3, 5, 6 дронов как-то начинают действовать не то, что думая, а анализировать вот эту ситуацию, выбор цели, там допустим маневры какие-то. Это все туда потихоньку интегрируется в эту систему управления дроном. Но говорит так, что сейчас россияне, ну, россияне, они никогда не были впереди вот этой всей электронной достижений, мыслей. Это все копировалось, и мы знаем, чем это все для них заканчивается. Вот, поэтому пока бояться искусственного интеллекта нечего, тем более, что то, что россияне знают, знаем и мы. То, що ми знаємо, знаєте, Росіяні, тому що беремо ми всю эту базу, ну, скажем так, з одної корзини. Вот. Запит... Та-та, просто є там запитання точно... від нашого глядача. Я прошу вибачення: уточнення, що це за висота? 4 тисячі метрів, там шахети літають. Наскільки вона типова для літаків і для яких питається наш глядач Тарас? Ну, ну я, ну, до 3000 тысяч э, может достать как, э, какое-то вооружение стрелковое, зенитное. Э, высоко летать э, с этими двигателями, ДВСами, ну, где они внутри заранее, они не могут. Там, уже надо двигатель перерабатывать, там давление, плотность другая, винт по-другому работает. Поэтому выбрали вот такая 4, 4,5, 4,800, 5 километров. Высота, где он еще может что-то из себя представлять как летающий э, объект. Вот выше, там уже надо другую аэродинамику, другой двигатель, там наду нужно делать, там, там уже особенности, и это вот идет удорожание. А смысла... задача одна, пролететь, у, увернуться от рыб, увернуться от зенитных, от этих всех средств, выйти на цель и с, э, под углом 90, 80, 70 градусов попасть не попасть, вы же понимаете, точности сейчас никакой нет, они не бьют по точным каким-то предприятиям, они просто валят в жилые кварталы без разбора. Поэтому задача пролететь и устроить здесь кошмар. Вот так вот. Поэтому... Тут ще давайте стосовно цього роснявого дрону приманки Гербера, який впав у Литві. Ймовірно, він прилетів з Білорусі, повідомляє Литовська армія. Тут ще в цьому контексті: що якщо ми говоримо про дроновий терор західних областей України, то це вже друга ніч, коли атака зосереджена на західних областях безпілотниками. І пріоритетно, як писали моніторингові канали, дрони залітали з Білорусі. Наскільки ми можемо їх на Вичислити, так. І вони десь, як писали, моніторингу ледь не по лінії кордону. Ну, правильно, Они... дрони можуть літати там 3, 4, 5 часов. Вот. Для того, що Білорусі сюди вроді так явно не вот эти терористичні атаки. Они йдуть вдолі кордону, і білоруси, можуть, быть... ну, знають, конечно. Ну, а потом вот они идут с курсом 270 туда на запад, вдоль нашей да, северной Ленинская, границы Ленинская с Белоруссией. Да, ваш... а потом разворачиваются на юг, и все. И нам, вы понимаете, нам все равно, откуда они летят. Это потом политики там будут разбираться. Вот. А наша задача их обнаружить и уничтожать. Но россияне, не же хитрые. Ну, это хитрость одна из приемов ведения войны. Кто кого перехитрит, обдурит, вот, это, вот так оно и получается, вы понимаете. Поэтому ожидать от россиян можно все, что и залетать оно будет и в Польшу, и в Латвию, и в Эстонию, может. Ну, не все они из 500, там, из какие-то есть, и мы же применяем различные средства РЭП. И все может быть, они могут летать герберы, тот же шахет может куда и упасть где-то в лесах там Польши или и на Калининград могут попасть все возможно. При таком количестве и такое качество, скажем так, есть системы отказов там какие-то, процент. Поэтому ничего удивительного, не нужно с этого делать никаких трагедий, что специально там в Литву залетел. Ничего там такого нет. Вот это нужно ожидать. Идет война вокруг Украины, она будет вылетать, и ракеты будут вылетать, и снаряды, и еще и кабы туда полетят. Якщо тим болі з росіянами, котри воюють абсолютно без правил і без тормозов моральних. Там їх може Пане Олександре. Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за те, що поділилися своїм досвідом та аналітикою. І нагадаю, з нами був Олександр Лиходід, пілот, випробувач першого класу полковних повітряних сил збройних сил України. Пане Олександре, попри все, бага бажаю спокійного вечора і нехай горить на Росії. Та нехай же ви розгорілися Росія раді Бога. Дай Боже. <смі> І підтрим... щоб це сталося якнайшвидше, закликаю підтримувати сили оборони щедрими донатами. Маєте перевірені фонди, перевірені бригади, яких підтримуєте. Не оминайте, зробіть щедрий донат, аби Росія якомога швидше згоріла. Якщо не в силах оборони, то працюємо для сил оборони. Пане Олександре, кажу до зустрічі, бережіть себе. Дякую, до побачення.